Тихо-тихо, икс. Отлично. Квадрат. Нормально все. Нажимаю быстро кнопки, все в порядке, все хорошо. Погнали, погнали, ты че? Блять, поля в центре города на крыше, серьезно? Это как так вообще? Так, быстро нарискованный, быстро нарискованный. Че, в смысле, что, что, что? Я здесь выбрал. Оптимальный вариант, быстро нарискованный. Я блять, серьезно, что ли? Просканировать прямой, но многолюдный обходной путь. Сюда, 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 сюда. Надо быстро успевать нажимать на кнопки, охренеть. Как это называется, путее? Окей. Так, куда он побежал-то? А, он туда убежал, окей. Все спокойно, без паники, не паникуем, все нормально. Че тут за поля-то на крышах? Я вообще не понимаю этого. Так, по сканию прямой навет, да, слишком рискованный, быстро. А то упустим, упустим, упустим. Упустим, упустим. Тихо, куда ты бежишь-то, твою мать? Не-не-не, он не уйдет, это уже точно. Он уже мой. Он уже мой, я его уже поймал. Не-не-не, дружище, ты никуда не уйдешь сегодня. Тихо-тихо, Хэнк, ты уже старый, не ввязывайся. Все нормально, я держу кнопку вперед. Нажимаю треугольник. Красиво. Ож, блядские травы. Да стой ты, ублюдок! Че, погоню веду, что я делаю? Не видишь, что ли? Бляха, вот бегает, ты посмотри, а. Р2, просканируй, прямой безопасный метод. Нет, ты вперед, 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 вперед. Сюда, за ним сразу. За ним сразу. Спокойно, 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 побег, спокойно. Икс, отойди. Красиво! Так, и где он, в смысле? Так, это сейчас кто кому сказал? Оу! Мать твою, Зан, что, дурак, что ли? Черт! А, черт! Ведь почти! Черт! Блядский андроид! Должен был догнать. Не-не-не, ты должен был Хэнка спасти, нормально. Если б не я. Спас Хэнку жизнь. Ничего. Красиво. Мы его теперь знаем. Найдем. А так ведь можно было Хэнка сейчас потерять. Эй, Коннор. Ничего. 100% можно было Хэнка потерять. Но теперь, видишь, Хэнк будет нам доверять, я тебе серьезно говорю. Как бы, ну, в любом, даже если бы я сейчас на Хэнка просто бычил, как скотина последняя, даже если бы я на него орал, даже если бы я